being free from attachment, fear, and anger, being fully absorbed in me, and taking refuge in me, many, many persons in the past became purified by knowledge of me, and thus they all attained transcendental love for me. Освободившись от привязанности, страха и гнева, сосредоточен на мне ум и найдя в мне прибежище, многие люди в прошлом достигли меня. Так они очистились от материальной скверны, и обрели трансцендентную любовь ко мне. As described above, it is very difficult for a person who is too materially affected to understand the personal nature of the Supreme Absolute Truth. Как уже было сказано, тому, ком сильны материальные привязанности, очень трудно постичь личностную природу Высшей Абсолютной Истины. Generally, people who are attached to the bodily conception of life are so absorbed in materialism that it is almost impossible for them to understand how the Supreme can be a person. Обычно люди, привязанные к телесным представлениям о жизни, настолько закоснели в материализме, что практически не способны понять, как Всевышний может быть личностью. Such materialists cannot even imagine that there is a transcendental body, which is imperishable, full of knowledge, and eternally blissful. Такие материалисты не могут даже представить себе, что существует нетленное духовное тело, исполненное знания и вечного блаженства. In the materialistic concept, the body is perishable, full of ignorance and completely miserable. Материальное тело бренно, исполнено невежества и обречено на нескончаемые страдания. Therefore, people in general keep the same bodily idea in mind when they are informed of the personal form of the Lord. Поэтому, услышав, что Господь является личностью, обладающей телом, мирские люди приносят на него свои представления о теле. For such materialistic men, the form of the gigantic material manifestation is supreme. Для таких людей Всевышний – это бескрайний материальный космос, и потому они считают Бога безличным. Consequently, they consider the Supreme to be impersonal. И поскольку их сознание сосредоточено на материальном, их страшит сама мысль о том, что после освобождения они сохранят индивидуальность. And because they are too materially absorbed, the conception of retaining the personality after liberation from matter frightens them. Когда они слышат, что в духовном мире живые существа тоже обладают индивидуальностью, перспектива снова стать личностями пугает их, поэтому они предпочитают раствориться в безличной пустоте. When they are informed that spiritual life is also individual and personal, they become afraid of becoming persons again, and so they naturally prefer a kind of merging into the impersonal void. Generally, they compare the living entities to the bubbles of the ocean, which merge into the ocean. Такие люди часто сравнивают живые существа с пузырьками пены, исчезающими в океанских волнах. That is the highest perfection of spiritual existence attainable without individual personality. По их мнению, пустота – самый высокий уровень духовного бытия, которого можно достичь, лишившись индивидуальности. This is a kind of fearful stage of life, devoid of perfect knowledge of spiritual existence. Подобные концепции продиктованы страхом и не опираются на истинное знание о духовной реальности. Furthermore, there are many persons who cannot understand spiritual existence at all. А многие люди вообще не верят в существование духовной реальности. Being embarrassed by so many theories and by contradictions of various types of philosophical speculation, they become disgusted or angry, and foolishly conclude that there is no supreme cause and that everything is ultimately void. Сбитые с толку обилием противоречивых философских теорий и воззрений, они от досады и гнева приходят к глупому выводу о том, что высшей причины бытия просто не существует, и что в конечном счете все есть пустота. Such people are in a diseased condition of life. Такие люди просто больны. Some people are too materially attached and therefore do not give attention to spiritual life. Some of them want to merge into the supreme spiritual cause, and some of them disbelieve in everything, being angry at all sorts of spiritual speculation out of hopelessness.
И так одни слишком обременены материальными привязанностями и потому не испытывают интереса к духовной жизни. Другие мечтают о слиянии с высшим духовным бытием. А третьи, озлобленные с усилием псевдодуховных учений, ни во что не верят и утрачивают надежду на спасение. This last class of men take to the shelter of some kind of intoxication, and their effective hallucinations are sometimes accepted as spiritual vision. Последние находят прибежище в алкоголе или наркотиках и принимают вызванные ими галлюцинации за духовные видения. One has to get rid of all three stages of attachment to the material world: negligence of spiritual life, fear of a spiritual personal identity, and the conception of void that arises from frustration in life. Необходимо избавиться от всех трех форм привязанности к материальному миру: пренебрежение духовной жизнью, страх стать духовной личностью и приверженности к философии пустоты, в основе которой лежит разочарование в жизни. To get free from these three stages of the material concept of life, one has to take complete shelter of the Lord, guided by the bona fide spiritual master, and follow the disciplines and regulative principles of devotional life. Чтобы освободиться от этих трех форм материальных представлений о жизни, надо полностью предаться Господу, выполняя указания истинного духовного учителя и следуя правилам преданного служения. The last stage of the devotional life is called bhava, or transcendental love of Godhead. Высшей ступенью преданного служения является ступень бхавы, трансцендентной любви к Богу. According to the Bhakti Rasamrita Sindhu, the science of devotional service, ādo śrada tathā sadhu saṅgatā bhajana kriyā, tato nārta nirvati syāt, tato nishtā uchishtatā, ātā śaktiṣṭato bhāvāstatā primā vidatāṅśati, sādhakāram ayam dhrīngā, pārtur bhāve bhavet kramā. In the beginning, one must have a preliminary desire for self-realization. В Бхакти Расамрита Сингху, в трактате, посвященном науке преданного служения, сказано: вначале у человека должно возникнуть стремление к самосознанию. This will bring one to the stage of trying to associate with persons who are spiritually elevated. Оно побудит его искать общество людей, достигших высокого духовного уровня. The next stage, one becomes initiated by an elevated spiritual master under his instruction. The neophyte devotee begins the process of devotional service. Затем начинающий преданный получает посвящение у возвышенного духовного учителя и, следуя его указаниям, начинает заниматься преданным служением. By execution of devotional service under the guidance of the spiritual master, one becomes free from all material attachment, attains steadiness and self-realization, and acquires a taste for hearing about the absolute personality of Godhead Sri Krishna. Занимаясь преданным служением под руководством духовного учителя, он освобождается от всех материальных привязанностей, становится постоянным духовной практики и обретает вкус к слушанию повествований о абсолютной личности Бога в Шри Кришне. This taste leads one further forward to attachment for Krishna consciousness, which is matured in bhava, or the preliminary stage of transcendental love of God. Этот вкус помогает преданному развить привязанность к сознанию Кришны, которая усиливается, превращается в бхаву, начальную стадию трансцендентной любви. Real love for God is called prema, the highest perfectional stage of life. Истинная любовь к Богу называется према и является высшей ступенью совершенства. In the prema stage, there is constant engagement in the transcendental loving service of the Lord. На стадии премы преданный занимается трансцендентным любовным служением Господу непрерывно. So by the slow process of devotional service, under the guidance of the bona fide spiritual master, one can attain the highest stage, being freed from all material attachment, free from the fearfulness of one's individual spiritual personality, and from the frustrations that result in void philosophy. Таким образом, когда человек, переходя с одной ступени преданного служения на другую и действуя под руководством истинного духовного учителя, постепенно избавится от всех материальных привязанностей, от боязни сохранить духовную индивидуальность и от отчаяния, заставляющего его искать прибежище в философии пустоты, когда он достигает высшей ступени. Then one can ultimately attain to the abode of the Supreme Lord. Тогда он в конце концов получит право попасть в обитель Верховного Господа. Ома гьянти вананда сья гьянам бинан самакая чакшу амин там нитас маши жарай маха укам кароти вашло пангу мандаре тейвари чакпи патрамаму адвейши гьянам бинатару
Намалам Вишну Бидая Кришна Прасая Бидуле Шимати Бхакти Виданта Свами Нитинамани Намасте Сарасвати Деви Гурвани Чарани Нивасиша Санивани Паста Чадеви Ситарани Джай Ши Кришна Читая Прабху Нитинамана Шри Адвайта Гаратмара Шри Васта Гиона Бхакти Винда Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yesterday we were speaking about the personal conception of the Supreme Absolute Truth. Вчера ми говорили о личностной концепции Верховной Абсолютной Истины. We spoke of that because it was the appearance day of Lord Balaram. Мы говорили об этом, поскольку вчера было день явления Господа Баларама. Therefore, in order to speak about Balaram, we have to understand a little bit about his personality. Поэтому для того, чтобы говорить о Баларами, нужно немножечко понять его аспект личности. Here, in this verse from Bhagavad Gita, Lord Krishna is explaining how persons become purified by knowledge of Him. В этом стихе Бхагавад-гиты Господь Кришна объясняет, как человек может очиститься, понимая Его личность. There are three things that are required that one become free from. И необходимо избавиться от трех вещей. Attachment, fear and anger. От привязанности, страха и гнева. Not only one becomes free from these three things, but one also has to become absorbed in Krishna and take refuge in Him. И помимо того, что нужно избавиться от таких трех вещей, нужно также погрузиться в Кришну, принять в Нем прибежище. The result of becoming free from these things is that one attains knowledge of the Supreme Lord and ultimately comes to the platform of transcendental love of the Lord. И в результате этого человек обретает знания о Господе и в конечном итоге поднимается на уровень любви к Богу. Prabhupada used to oftentimes quote the verse Bhakti Yoga Bhagavati. What is it? Bhakti Yoga Bhagavati. Janaya Yashivaya Ragyam Yinam Chalaya Bhagavatakam. By rendering devotional service to the Supreme Personality of Godhead, one automatically acquires knowledge and detachment from this material world. Шрила Прабхупада часто цитировал этот стих, в котором говорится, что совершая трансцендентное любовное служение Господу, человек автоматически избавляется от отвязанности, то есть становится отреченным и обретает знания. Here's a verse later on in this chapter, also Krishna states. Позднее, далее в этой главе есть также стих, в котором Кришна утверждает. Агьяс чаша даданас ча самсаятма винашати наям локоски напаро насукам самсаятма наха. Ignorant and faithless persons who doubt the revealed scriptures do not attain God consciousness, they fall down. Далее, в этом стихе, в другом стихе этой главы говорится, но невежественные и неверующие люди, которые сомневаются в словах Богокровенных Писаний, не способны обрести сознание Бога. Они опускаются все ниже и ниже. Сомневающаяся душа, не зная счастья, ни в этом мире, ни в мире ином. For the doubting soul, there is happiness either in this world or in the next. Vishwanath Chakravarti Thakur, in his commentary to this verse, explains that Krishna is speaking about three types of persons. Vishwanath Chakravarti Thakur, комментируя этот стих, говорит, что здесь говорится о трех типах людей. The first is Adhya, or a foolish person. Первое – это агья, то есть это глупые люди. He said the foolish person, the person with агья is like an animal. Глупцы, агья, подобные животные. No knowledge of scriptures. У них нет никакого знания, описания. No foundation for living, no principles for living life. Нет основания, нету никаких принципов жизни. And then he said there's Ashradadhana. Ashradadhana means without faith. И Ashradadhana это то, что называется не имеющий веры. Such persons, they have knowledge of the revealed scriptures. Такие люди не имеют знания явленных писаний. But because they hear different opposing views about the scriptures.
И поскольку они слышат различные противоречивые мнения, касающиеся Писания. They have, even though they have knowledge of the scriptures, they have no faith. Вернее, простите, они имеют знания, но поскольку они слышат различные противоречивые мнения, все равно им не хватает веры. And then it says there's samsayatma, one with the doubter. Samsayatma, то есть они сомневаются. The doubter is somebody who has some faith in the scripture. Сомневающийся это тот, кто имеет какую-то веру в Писание. But when he looks at the scriptures and see how it applies to himself, he doubts whether it will be effective in his case. Но даже глядя в Писание, он сомневается, можно ли применить их на практике в отношении себя. Because he thinks this way towards the scriptures. И поскольку он таким образом относится к Писанию. He cannot apply himself with full faith, with hope, or with optimism. Он не может применить их в своей жизни с полной верой и оптимизмом. Therefore, Krishna says, for the doubting soul, there's neither happiness in this life nor in the next life. Поэтому Господь Кришна говорит, что для такой сомневающейся души нет счастья ни в этой жизни, ни в следующей. Said even the agya, faithless, they can have some kind of happiness. Глупцы же, агья, все-таки могут иметь какую-то долю счастья. Of course, it's not real happiness. It's transitory happiness. It's the happiness which is derived by contact of the senses with the sense objects. Безусловно, это счастье не является истинным. Это просто какая-то временная стадия, это ощущение, когда чувства соприкоснулись с объектом чувств. But the doubting soul, he cannot be happy either in this life, neither in the next life, because he has no hope, no optimism, and he's always doubting. Но сомневающийся душа не может быть счастлив ни в этой жизни, ни в следующей, потому что нет надежды, есть постоянные сомнения. So Krishna here in this verse is describing the agya, shraddhana, and samsayatma. The ignorant, the faithless, and the doubters. И здесь Господь Кришна в этом тексте описывает агья, то есть глупцов, невежд. Дальше ашрададхана, то есть не имеющих веру, и самшая, сомневающихся. So we understand that such persons cannot actually have knowledge of Krishna. И он описывает, что такие люди не могут иметь знания о Кришне. Because in order to obtain knowledge of Krishna, one actually has to have firm faith. Потому что для того, чтобы обрести знания Кришны, человек, конечно, в итоге должен иметь I'm getting my verses. The one who has implicit faith in the Supreme Lord and the spiritual master, then all the imports of the Vedic wisdom will automatically become revealed. То есть в стихе говорится, что тот, кто обладает верой духовного учителя для того и верховного Господа для того, полностью раскрывается смысл ведических писаний. So we are reading this verse today about persons who have to become freed from attachment, fear, and anger. Итак, сегодня мы читаем о тех людях, которые избавились от привязанности, страха и гнева. And Srila Prabhupada gives an interesting analysis of these three things. Srila Prabhupada приводит очень интересный анализ этих трех вещей. I thought of this verse the other day when we were having a discussion. Я думал об этом тексте, он пришел ко мне в голову, когда несколько дней тому назад я был занят по обсуждению. На самом деле, даже не я, а Данишвара Прабху этот стих привел. He thought that this verse was relevant to some discussion that we were having the other day about how a devotee must feel some purpose in life. Этот стих был в контексте беседы о том, что преданный должен иметь какую-то цель в жизни. And we were explaining that how for a person who thinks that materialism, sense gratification is the only goal of life, he ultimately ends in frustration. Мы говорили о том, что человек, для которого чувственное наслаждение это единственная цель в жизни, в конечном итоге такой человек будет разочарован. Because a devotee is somebody that although he may not be fully free from material attachments, he knows sense gratification
leads to suffering, it does not lead to self-realization. Тоді як преданий, хоча може бути, що він не слишком утвердився і не збавився чувства наслаждення, тим не менше він знає, що чувство наслаждення веде до страждання. He knows that addiction to sense gratification is simply the cause of future suffering. Він знає, що прив'язаність до чувства наслаждення є причиною майбутніх страждань. He knows what Prahlad Maharaj says in the Bhagavatam, that every materialist is endeavoring for happiness, and he's trying to mitigate his distress, and therefore he's acting accordingly. Як Прахлад Махарадж говорить в Шримад Бхагаватам, що кожен матеріаліст старається действовать соответствующим образом, чтобы попытаться избавиться от страдания и обеспечить наслаждение. Actually, one cannot be happy as long as he endeavors for happiness. Однако человек не может быть счастлив до тех пор, пока он стремится к счастью. As soon as he endeavors for happiness, immediately his conditions for distress will begin. Потому что как только он начинает стремиться к счастью, сразу закладываются основы его страдания. Of course, Prahlad Maharaj is speaking about material happiness. Конечно, Прахлад Махарадж говорит о материальном счастье, which is very difficult to obtain in this world. Которое очень трудно обрести в материальном мире. And even one who experiences material happiness in this life, it is temporary. И даже если человек испытывает какое-то материальное счастье в этой жизни, тем не менее оно временно. It has a beginning and an end. Оно имеет начало и конец. So a devotee is one who knows that sense gratification leads to suffering. Итак, преданный знает, что чувство наслаждения ведет к страданию. And therefore he knows that the purpose of life is not simply to live like sense gratification, live for sense gratification. И он знает, что цель жизни не в том, чтобы жить наслаждением чувств. Nayam deham deham bhajami loke kashtan kamam taharate vidbhujami. Типо дивян путур каїна садна судья дязмад брама сокян твантам. My dear sons, of all living entities who have been awarded material bodies, one who has accepted the human form of life should not waste it simply for sense gratification, which is available for hogs and dogs that it eats through. Как говорится в этом стихе, мои дорогие сыновья, из тех, среди тех, кто обрел это тело, человек, обревший тело, не должен предаваться чувственным наслаждениям, которое доступно собакам и свиньям, которые поедают испражнения. This was the first instruction Lord Rishabdev gave to his sons. Это наставление, которое Рішабхадев дал своим сыновьям. You've been awarded a human form of life. То есть вам дана человеческая форма жизни. One who's been awarded a human form of life should not waste it simply thinking that the whole purpose of human life is simply to gratify the senses to the utmost degree. И вы не должны растрачивать свою человеческую форму жизни, думая, что она предназначена для наслаждения чувств. This kind of life is for hogs and dogs. Такого рода жизнь предназначена для собак и свиней. Or for those who are agya. Либо для тех, кто является агья. Агья, persons with have no religion, they have no principles. Агья — это не имеющие жизненных принципов, не имеющие религии. They simply live a life in ignorance. Просто живущие жизнью в невежестве. So Lord Vishabdev says, therefore, human life is not meant simply to live. That is not the purpose of having a human life, simply to live like animal. И Господь Ришабхадев так и говорит, он говорит, не в этом смысл человеческой жизни — жить как животное. То поводом я путь рука яйна саддам судья дязма дама сампьян шанамитам. So one should voluntarily accept divine austerities and penances to achieve the divine position of devotional service. Он говорит, что человек должен, напротив, он должен предаваться тапотиням, то есть божественной аскезе для того, чтобы достичь высшего уровня сознания, высшего преданного служения. Because by such activities one's heart is purified. Потому что благодаря такой деятельности сердце человека очищается. And one achieves real happiness. И тогда он достигает истинного счастья. Which is transcendental to this transient happiness, temporary happiness. Которая трансцендентна по отношению к временному счастью. Which continues forever. И которая продолжается вечно. So a devotee is one at least who knows that human life is not meant simply for the to live for the pursuit of material happiness. This is not the purpose of life. Итак, преданный — это тот, кто знает, что чувственное наслаждение и материальное счастье не является целью жизни. Prabhupada speaks about them here in the first category of the persons
how to become free from attachment. Человек, Шрила Прабхупада пишет об этом, говоря о первой категории людей, о том, что необходимо избавиться от привязанности. And he says that generally such people who are so attached to this bodily conception of life are so absorbed in materialism that it is almost impossible for them to understand how the Supreme can be a person. Он говорит, что что такие люди, которые слишком обременены материальными, которые слишком сильно привязаны к материальному чувству наслаждениям, не могут себе представить, что Господь может быть личностью. They think, how can God be a person? Какой человек думает, как это Бог может быть личностью? Okay, because they think that they relate God to themselves. Потому что они, так сказать, примеряют концепцию Бога к себе. They think, oh, if he's a person, then he must be like me. Они думают, ну если он личность, значит он такой, как я. But what kind of God is like that? Что это за Бог? How can that be God? God must be something more, must be something greater than me. Бог должен быть намного более великим, нежели я. That's why sometimes people take the impersonal conception of God. Поэтому иногда люди принимают безличную концепцию Бога. They think, how is it possible that God can be a person? Они говорят, как это Бог может быть личностью? God must be something greater than a person, therefore he must be ultimately void, not person. Бог должен быть более велик, чем личности, которые я вижу. То есть в конечном итоге он должен быть пустотой, безличным. So Prabhupada speaks about such persons who are too engrossed in material attachment, they have a difficult time understanding the personal conception of God. Так что Прабхупада говорит о тех людях, которые слишком погружены в материальные привязанности и поэтому не могут представить себе концепции Бога. And then they also have fear. И затем также человек может обладать страхом. What is that fear that they have? Что за страх? When they're told that you are eternal. Когда нам говорят, что мы вечны. I have to live like this forever? Мы тогда начинаем думать, это я должен буду жить как сейчас, вечно. Immediately it strikes fear in their hearts. Тут же это вызывает страх в сердце. I don't want to be eternal. I'm suffering. I mean, I'm going to have to look. This is something that I have to look forward to. Yes, страдаю. Это что? Не ожидать дальше каких страданий вечно. I've experienced so much suffering in this life. В этой жизни я так страдаю. And now you're telling me that that's it. That's forever. А сейчас вы мне же говорите, что это на века, на вечно. So for them, they experience fear of the personal identity of themselves being as eternal persons. То есть человек может испытывать страх перед отождествлением себя с духовной личностью. Кришна says, Натридвахам дату насамнатвам неми динамипа начайвана пашамаха савивиям атакпарам. He says to Arjuna, never was there a time when I, Arjuna, did not exist. Кришна, Господь Кришна говорит Арджуне, никогда не существовало такого времени, когда не было меня. Never was there a time when you, Arjuna, did not exist. Никогда не было такого времени, когда тебя не было. Never was there a time when all these kings who were assembled here on the battlefield did not exist. Никогда не было такого времени, когда бы не существовали все эти цари, собравшиеся на поле битвы. In the future, never will you cease to be. И в будущем никто из нас не прекратит своего существования. Prabhupada gives an explanation to this verse spoken by Krishna. Что Прабхупада комментирует, объясняет этот стих, который произнес Кришна. Krishna very deliberately made a distinction between himself, Arjuna, and the kings. Он говорит, что Кришна очень четко провел различие между самим собой, то есть Кришной, Арджуной и всеми царями. If everything was one, then Krishna would simply say, never was there a time that I did not exist. Если бы все было единым, тогда Кришна сказал бы, никогда не было бы такого времени, чтобы я не существовал. But why did he bother to make the distinction? No. Never was there a time when you did not exist. Почему он начинает проводить различия и затем говорит, не было такого времени, когда и ты не существовал? Because the individuality of Arjuna and the individuality of all the kings present is eternal, existing. Но он говорит так, потому что индивидуальность Арджуны и индивидуальность всех присутствующих царей вечна. Therefore Krishna begins his teachings to Arjuna, for the soul there's never birth nor death, nor having once been does he ever cease to be. He's unborn, undying, eternal, primeval, and ever existing. He is not slain when the body is slain. Поэтому он говорит Арджуне, а дальше наука о душе, что душа нерожденная, вечна, всегда существующая изначально,
и она не уничтожается тогда, когда приходит смерть тела. Krishna begins his instructions by explaining the eternality of the soul. Кришна начинает свои поучения, объясняя вечность души. There's no birth for the soul. You've always existed. Для души не существует рождения, она всегда была. And of course, when we try to conceive this, it's very difficult to understand. How is it that there was no birth? И когда мы пытаемся понять это, нам очень трудно понять, потому что как это не было рождения. Of course, the soul takes birth in a physical body. Конечно, душа получает рождение в физическом теле. Just as when Krishna comes to this world, Krishna explains that his birth, his appearance in this world is transcendental. Когда Господь объясняет свое явление, свою деятельность в этом мире, то Он говорит, что это трансцендентно. Krishna talks about his birth and also his disappearance. Кришна говорит о своем рождении, а также о своем уходе. But what is the word that he uses in connection to that? Но какое слово он использует, объясняя все это в отношении к самому себя? Divyam, transcendental. Он говорит, Divyam, это трансцендентно. Janma kama chame divyam, even with both yoga and tattva, tattva deham panajam, and aikimam, disorjam. One who understands the transcendental nature of my birth and my activities in this world, he also does not have to take his birth again, but he attains my eternal abode. Он говорит, тот, кто понимает трансцендентную природу моего явления, моих деяний в этом мире, оставляя свое нынешнее материальное тело, более не рождается. So, what is Krishna's birth? Да, каково рождение Кришны? Krishna's birth is like the appearance of the sun on the sun on the sunrise. When the sun rises. Рождение Кришны подобно появлению солнца над горизонтом, когда оно восходит. The sun is always in the sky. Солнце всегда в небе. But according to our vision, the sun appears at the eastern horizon. Но в соответствии с нашим видением, как нам видится, солнце появляется на востоке, на горизонте. According to where we are, according to our particular perspective, the sun disappears from our vision on the western horizon. И в соответствии с тем, где мы находимся, мы потом видим, что солнце скрывается на западе за горизонтом. But when the sun disappears from our vision, and it's not that the sun all of a sudden is dismantled. Однако то, что солнце заходит за горизонт, не означает, что солнце, как сказать, демонтировали. And no longer exists. И его больше уже нет. No, it's just disappearing from our vision. Нет, просто оно исчезло с наших глаз. So Krishna is speaking about his appearance and his disappearance, and it's compared to be like the appearance and disappearance of the sun. Кришна говорит о своем явлении или своем уходе, и это подобное явление и уходу солнца. And therefore he also speaks of the living entity, who just as a person takes off old garments and puts on new garments, and similarly the living entity he gives up his old useless body and accepts another body. Также Кришна говорит о живых существах, точно так же, как человек надевает и снимает свои одежды, точно так же душа принимает тело ребенка, и потом уходит из тела старика. But the soul, for the soul there's no birth. Но для души нет рождения, для самой души. For the soul there is no death. Для души не существует смерти. It is only accepting a temporary material body, according to its different conceptions from one body to the next. И она просто принимает различные материальные тела, и она переносит свои концепции из тела. Just as the air carries aroma from one place to the next, in the same way, the living entity carries his different conceptions of life from one body to the next. Точно так же, как ветер переносит аромат с одного места на другое, точно так же душа переносит с собой различные концепции и с одного рождения в другое. So when the living entity hears of the eternality of the soul, then he becomes fearful of such existence. И когда человек слушает о вечности души, он начинает бояться этого. Because he has no conception of what is life beyond this temporary physical world. Потому что у него нет никакой концепции жизни выше этого временно физического тела. He has no conception of spiritual activity. У него нет никакой концепции духовной деятельности. His only conception is within relationship to the body and the bodily conception of life. Вся его концепция жизни заключается просто в телесном существовании. And therefore he cannot conceive in any way that actually there is a standard of life where there is no birth and no death. Поэтому человек не может
понять, что существует такая стадия, на которой нет ни рождения, ни смерти. Where the soul is eternal, full of knowledge and full of bliss. Не можно понять, что душа вечна, исполнена знания и блаженства. Just as Krishna states in the Bhagavad Gita, Namam Karmani Limpanti, Nami Karma Palai Spiha, Ditti Mam Yogi Janati, Kama Virnasa Bhajade. Krishna says, there's no work that affects me, nor do I aspire for the fruits of work. Кришна говорит, нету такой боли, нету такой деятельности, которая затрагивала бы меня. Я также не связан плодами деятельности. Anyone who understands this truth about me will also not become entangled in the fruitive reactions of work. И любой, кто понимает эту истину, также не будет связан реакциями, плодами труда. Krishna is saying that I do not have to work. Кришна говорит, я не обязан работать. Just like one devotee yesterday was telling me one story she experienced on book distribution once before. Вчера одна преданная делилась со мной своей историей распространения книг, которая с ней произошла вместе с ним. She said that the person who took the book could accept that this must be God because God enjoys. Она сказала, что человек, который взял книгу, взял, потому что он понял, что на самом деле Бог должен наслаждаться, Бог наслаждается. Person had some secrecy, some piety, because they could understand that God means Adipurusha, the supreme enjoyer, original enjoyer. Бог имел какой-то, этот человек имел какое-то благочестие, сукрити, и он был способен понять, что Верховный является Адипурушей, Бог наслаждающий. That means that he does not have to work in order to enjoy. Это подразумевает, что Бог не обязан работать, чтобы наслаждаться. No one is equal to him, no one is greater than him. There is no work that he has to perform. Никто не может быть равен ему, никто не может быть выше его, нет такой деятельности, которую он был бы обязан исполнять. Because everything is done very naturally and systematically through his multifarious energies. Потому что все естественно и происходит и последовательно на основе взаимодействия его многих энергий. So God does not have to work. Итак, Богу нет нужды работать. What does he do? Что же он делает? Well, we all think, well, God is a person, and I have so many duties I have to perform, so much work I have to do, then maybe that's what God must be doing also. Человек может думать о Боге и думать так, Бог личность, я личность, у меня есть столько обязанностей, столько всего, что я должен делать, должно быть ему тоже. They compare personality to be like themselves. То есть такой человек, когда говорит о личности, он сравнивает, он думает, что это личность такая, как он сам. Therefore, it's very difficult for them to conceive of God as a person. Поэтому для таких людей очень трудно понять, что Бог является личностью. He's a person. He has likes, he has dislikes. Он личность, у него есть какие-то предпочтения и какие-то обращения. Нет ничего такого, что он был бы обязан делать. Нет такой деятельности, которая затрагивала бы его куда. Это не то, что мы в своем временном теле. Мы должны работать. Мы не самодостаточны. All our desires are not fulfilled simply because we have desires. Все наши желания не исполняются автоматически просто потому что эти желания у нас есть. And therefore, because there are desires, they become reality. И не происходит так, что у нас есть желания, и они становятся реальностью. We have so many desires, but unfulfilled desires, but in order to obtain them, we have to work hard to obtain them. У нас есть множество невыполненные желания, но для того, чтобы исполнить их, мы должны тяжело трудиться. When a person works hard to obtain it and finally does obtain it, he thinks, oh yes, it belongs to me. Когда? When a person works hard to obtain some result, and when he finally obtains it, he thinks, oh, the result belongs to me. Когда человек трудится для того, чтобы обрести результат, потом достигает результата, он думает, результат мой. But then, it's taken away. Но в конечном итоге этот результат у него будет задан. All the results that one works hard to obtain in this world, which are temporary, they are temporary, and they must be taken away. Все результаты, ради которых тяжело трудится человек, временные, и они будут у него заданы. But Krishna doesn't have to work for anything.
Кришне же не нужно работать, чтобы достичь. And neither does Krishna become implicated if he doesn't. И Кришна также не запутывается в результатах, в плодах. We could say, I don't want to work. Мы можем сказать, не хочу работать. From this day on, I'm not going to do anything. С сегодняшнего дня я ничего не буду делать. But there'll be implications. Но тогда будут последствия. Right? If you just stop doing everything and just, you know, just try to live on air. Если мы попытаем, мы прекратим действовать, мы будем жить, питаясь воздухом. Be detached from all material elements. Будучи отрешенным от всех материальных элементов. Try to detach oneself from the body. Попытаться отрешиться от тела. This is also difficult work. Тоже трудная работа сама по себе. The yogis have to do this for many, many thousands of births in order to achieve success in their endeavors. Йоги, чтобы достичь успеха в таких своих усилиях, должны стремиться к этому и работать ради этого тысячи рождений. So if we say, I just want to give these things up, that will be implicated. Мы можем подумать, ну я всего отреклюсь. Но Krishna says there's no work that affects me, nor do I become implicated in the reactions of work. Однако Кришна говорит, что никакие плоды труда не связывают меня. There's nothing that I have to do. Я ничего не обязан делать. Well, as we oftentimes explain, this is a very simple concept. Как я сейчас объяснял, это очень простая концепция. If there was nothing we had to do, what would we do? Если бы нам ничего не нужно было делать, чем бы мы занялись. But if every one of us examine our lives, we see there's a list of things that we have to do. Попытайтесь оценить свою жизнь, и вы увидите, что есть целый список вещей, которые мы должны сделать. We have to take care of certain necessities of this body. Нам необходимо позаботиться о определенных потребностях тела. Some of them of which I have no control over. Над многими аспектами жизни своего тела я не властен. And there are many other things we have to do. We have to work. Многие другие вещи я тоже делать, я должен работать. We have duties we have to perform in relationship to family and society. Есть долг, который я обязан исполнять по отношению к своей семье и к обществу. But if we had nothing that we had to do, если нам ничего не нужно было делать, what would we do? Что бы я делал? Молился Кришне. Молился Кришне. We would do what we want to do. Если бы нам ничего не надо было делать, мы делали то, чего мы желали. Whatever our desire is, we would simply do it. Чего бы я не желал, то бы я делал. But isn't that simple? Не просто ли это? There's nothing I have to do. I'm a free man. Я свободный человек, мне ничего не надо, не обязан. I don't have to do anything. Ничего не обязан. I don't have to work. Не работать. Take care of my family. Не заботиться о семье. I don't have any other duties I have to perform in relationship to the body. Никаких иных обязанностей, ответственности перед телом. I don't have to take care of any things that I'm forced to do with this body. Ничего не надо делать, что обычно я вынужден делать, связанное с телом. I just do all those things that I wanted to do for so long, but didn't have time to do it because I had to do everything else, that there were so many other things I had to do. Я бы тогда занялся тем, о чем я уже давно, что я планировал давно сделать, но все никак не мог заняться этим, потому что у меня были какие-то немедленно навязанные дела. Everybody has a list, don't they? У каждого есть свой список. Everybody keeps a list, all the things they want to do. У каждого есть какой-то список. Oh, what am I going to get to do? Дел, которые он хотел бы сделать. Sometimes the devotees in the temple, they have things that they want. I want to read this book, but there are so many duties I have to perform. I don't get time to read this book. В храме, например, опять же, может желать прочитать эту книгу, но он осознает, у меня столько дел, я никак не могу заняться. When are we going to go swimming at some point? Когда мы пойдем уже купаться, так жарко. Yes. Запишем. Thanks a lot.
назначено йому. Everybody keeps a list of things they want to do. У кожного чоловіка є свій список речей, які вам хотів би. And as soon as all the things that we had to do were removed, then immediately we dive in, do all the things we want to do. І як тільки у нас відпала необхідність зробити те, що ми повинні, дійсно, ми б тоді нирнули одразу в свої любимі планування. Кришна never has anything that he has to do. Но у Кришни нет ничего такого, что он был бы обязан. Кришна is eternal. Он вечен. What does he do? Что там, что ему делать? Therefore he's called Adipurusha. Поэтому его называют Adipurusha. He is the original joy. Изначально наслаждающийся. All he does is his enjoy. Все, что он делает, наслаждается. Those who are envious of me, of course, Krishna says, they cannot understand this truth about me. Конечно, говорит Кришна, не понимающие меня, моей личности. Why is it Krishna only Krishna is can enjoy, is the only supreme enjoyer? Такие люди завидуют мне. Почему Кришна является верховным наслаждающим? Why can't I enjoy like Krishna? Почему я не могу наслаждаться подобным? Krishna says, you can. Кришна говорит, ты можешь, Кришна. You're gonna share the same enjoyment that I have. Ты можешь разделять со мной мое же наслаждение. Because what does Krishna enjoy doing the most? Потому что на самом деле чем наслаждается Кришна больше всего? What is his pastimes? What does he do? Каковы его игры? Что он делает? Does he sit in a big chair, a big throne in the sky and keep records of everybody's activities? Кто сидит на большом троне там в небе и записывает действия каждого, отслеживает их? Oh, just look what he's doing. Write this down in my book for his next life. Он делает, пишет я свою книгу на его следующую жизнь. Oh, she's a good girl. We'll give her a chance in the next life to get some pleasure, some happiness, some enjoyment. Дай мне шанс в следующей жизни обрести счастье, наслаждение. Но Кришна doesn't have to do any of these things. All these things are done very naturally by his energies. Но Кришна не обязан все это делать, все это совершается вполне естественно вследствие взаимодействия его энергии. Because his energies are under his control and act perfectly according to his direction. Его энергии полностью подчинены ему, и они действуют под его руководством. Therefore, he has different energies. He has a separated material energy. Поэтому у него есть различные энергии, у него есть отделенная материальная энергия. Maya dakshina prakriti suyate sacharacharam, as Krishna says in the Bhagavad Gita, Maya, material nature, works according to my direction and produces all moving and non-moving beings. Кришна говорит, материальная Бхагавад Гита, материальная природа действует под моим руководством. И она производит движущиеся и неподвижные. На основе этого правила все проявление творится и потом уничтожается вновь и вновь. So Maya works according to the direction of the Lord. Итак, Майя действует в соответствии с наставлениями, указаниями Господа. And through the agency of the Lord's material, external, separated material energy, the living entity has to accept the temporary material body. И на основе этого живое существо вынуждено принимать временные материальные тела. Krishna says, Daviyesha Gunamayi Mama Maya Duratiya. Mama Vishi Tishashi Sisa. Daviyesha Gunamayi Mama Maya Duratiya. What is it? Mama Vapa Pachante Maya Vetam Duratite. This divine nature of mind consisting of the three modes of material nature is very difficult to overcome. Он говорит, что эту мою божественную энергию, состоящую из трех гун, очень трудно преодолеть. Кришна says, Мама Майя. It's my Майя. Кришна говорит, Мама Майя. It's my Майя. It is my separated material energy. Very difficult to overcome. Это его отделенная материальная энергия, и преодолеть ее очень трудно. But anyone who surrenders to me can easily cross beyond it. Но он говорит, любой, кто предается мне, может с легкостью преодолеть ее. So one has to accept the personality of Godhead Krishna. Итак, человек должен понять личность Бога. Krishna is a person, and he enjoys eternally with his eternal associates. Кришна это личность, и он наслаждается вечно со своими вечными спутниками. And one must become free from the fear of the individual personality of the soul. Человек должен избавиться от страха перед отождествлением себя, вернее, души с духовной личностью. So first is one becomes free from attachment. Second is one becomes free from fear,
Итак, вначале человек должен избавиться от привязанности, второе — избавиться от страха. The third is that one has to become free from anger. И третье — человек должен избавиться от гнева. What is that anger? В чем заключается гнев? Prabhupada describes the persons who are situated in that category. И Прабхупада поясняет, что касается людей, находящихся в этой категории. Some people are too materially attached, therefore do not give attention to spiritual life. Он говорит и так: одни слишком обременены материальными привязанностями, потому не испытывают интереса к духовной жизни. Some of them want to merge into the supreme spiritual cause. Другие мечтают о слиянии с высшим духовным бытием. And some of them disbelieve in everything. А третьи вообще ни во что не верят. Being angry at all sorts of spiritual speculation out of hopelessness. Разгневавшись на всякого рода бессмысленные духовные спекуляции. This last class of men take to the shelter of some kind of intoxication. Эти третьи, последние класс людей обычно принимают прибежище в каких-то интоксикациях. And their effective hallucinations are sometimes accepted as spiritual vision. И вследствие этого, когда они и появляются какие-то видения, галлюцинации, они принимают это за духовное видение. This last class, those become angry. They disbelieve in everything. То есть третий класс людей – это те, кто гневаются, они ни во что уже не верят, они разгневаны. They turn to hopelessness. И они обращаются к, так сказать, концепции беспомощи. Just like the other night, we're answering questions of the devotees, that the devotee is never hopeless. He feels helpless, but never hopeless. Как я говорил о том, что человек никогда, то есть преданный никогда не теряет надежды. Он может чувствовать себя беспомощным, но надежда у него всегда есть. He always has help, because Krishna says, I will help. Он всегда получает помощь, потому что Кришна говорит, я помогу. Ананьяс чинтайатам имам еджана парипаша тей тейшан дитья приюктанам йогакшема вахам яхам. To those who are always endeavoring, meditating upon my transcendental form, for them I will carry what they lack and I will preserve what they have. Он говорит, для тех, кто всегда совершает усилия, медитируя на мою личностную форму, я всегда сохраняю то, что они имеют, и я даю то, чего им не хватает. Тейшам ивану карпарта махама гьяна джамтама нашаям яма бхарас бхавасто гьяна типена басвата. Out of compassion for them, I who am dwelling within their hearts, destroy with the shining lamp of knowledge the darkness born of ignorance. Он говорит, что из сострадания к ним, я, пребывающий в их сердцах, разрушаю там тьму невежества светом знания. Тейшам сататам юктам, баджатам притипурвакам, дадами пури йогам там, инамам упаянти те. To those who are always endeavoring me and worshipping with me with love, I give them the understanding by which they can come to me. И он говорит, для тех, кто поклоняется мне всегда с решимостью, я даю понимание из сердца, по поводу того, как они могут прийти ко мне. These are all Krishna's statements in Bhagavad Gita. Все это утверждение Кришны в Бхагавад Гите. But for the doubting soul, there will never be happiness in this life or the next. Однако же для сомневающейся души не будет счастья ни в этой жизни, ни в следующей. He becomes hopeless. Такой человек лишается надежды. He thinks, yes, in my case, this does not apply. Такой человек думает, да, в моем случае это неприменимо. So he can never have any real happiness. И такой человек не может обрести никогда никакого настоящего счастья. Such persons, they become hopeless, and they think, actually, there is no purpose to life. Такой человек становится безнадежным, он теряет надежду и думает, нет, ну, для меня ничего. So they take to all forms of types of intoxication, just to forget. И такие люди обычно погружаются в всевозможные интоксикации просто для того, чтобы забыться. We all have experienced personalities with this caliber. Мы все имеем опыт, так сказать, взаимодействия с такого рода личностями. I remember in the old days when I started visiting the Soviet Union. Я помню давно еще, когда я только начал посещать тогдашний Советский Союз. When the highest pleasure. For everyone. Высочайшее наслаждение для каждого заключалось в водке. That was it. So everyone was looking forward to us. How to get that vodka.
Все просто стремились к водке. We drive around the streets at night, nobody walked, everybody staggered. Staggered? Если вы вечером по улице едете, то вы не видите нормально ходящих людей. Holding the husband, holding the wife. Едва придут, шатаясь, жена поддерживает мужа. I remember one time I was sitting in a Chutupia's flat. Я помню, один раз я сидел в квартире Чутупии. And I was doing some writing for some time. И некоторое время я был занят тем, что я писал. Actually, this may be funny, but actually, it's not funny. Конечно, это может выглядеть смешно, но это не совсем смешно. It's really an indication of the hopelessness that people have when they turn to intoxication. Это просто показывает ту безнадежность людей, в которой они обращаются к интоксикации. I was sitting there looking out the window, and one man who was totally intoxicated, he put his head up against the tree, and he balanced himself on the tree because he couldn't stand up. И я сидел, писал, был довольно долгое время, а человек там на улице был совершенно пьян. И он стоял, упершись головой в дерево, и пытался балансировать так, чтобы не упасть, упираясь головой в дерево. And he was moving this way, and then he started moving too far this way, and he started moving the next way. Он его кренило в одну сторону, когда уже он слишком сильно кренился, он как-то выравнивался, и потом опять его клонило в другую сторону. He had this hat on his head that somehow was acting like a cushion between his head and the tree. И шапка на его голове действовала как подушка, просто смягчая это трение. And for 3 hours. 3 часа. Three hours. All he did was balance his head against the tree. 3 часа. Все, чем он занимался, он просто стоял, упершись головой в дерево и пытался балансировать. And finally his hat fell off. В конце концов, шапка его упала. Right into the snow. Прямо в снег. This is it. They just take to intoxication, you know, hopelessness. Безнадежность. Люди просто обращаются к интоксикации. There's no happiness in this world. Нет счастья в этом мире. There's no future to look for. Нет будущего, к которому стремиться. Sometimes people they become angry with the world. They take to intoxication because they see no purpose in this life. И гневаясь на это, люди, не видящие цели жизни, обращаются к интоксикации. So Krishna is saying here in this verse that one has to become free from attachment, fear and anger. Итак, Кришна в этом стихе говорит, человек должен отказаться от привязанности, страха и гнева. Prabhupada very nicely explains what is this attachment, fear and anger. Все Прабхупада замечательным образом объясняет, что такое привязанность, этот страх и гнев. Take refuge in Krishna. Принять прибежище в Кришне. Devotee has hope, that's why he takes refuge in Krishna. У преданного есть надежда, поэтому он принимает прибежище в Кришне. His faith in Krishna's words in Bhagavad Gita. Преданный имеет веру в слова Кришны в Бхагавад Гите. He is not one of the Agya Shraddhana or Samsayatmana. И он не принадлежит ни категории Агья, ни Акшардадхана, ни Асамшаятна. He's not the Agya who is like a foolish animal. Он не подобен Агья, то есть глупому животному. He's not the Ашрададхана who has some knowledge of scripture, but because here's so many contradictions about the scripture, they think that actually I have no faith. Он не Ашрададхана, то есть тот, кто, хотя и знает Писание, тем не менее, не имеет веры в них, и поэтому He's not the doubter also, because when he hears Krishna's words in Bhagavad Gita, he thinks, yes, these words are true. И он не является также сомневающимся, потому что когда он слышит слова Бхагавад Гиты, которые произнес Кришна, он думает, да, это правда. He can apply himself with firm faith and hope and optimism. Он может применять это по отношению к себе с верой, надежды и оптимизма. And always feel hopeful about spiritual life. И всегда испытывает надежду в духовной жизни. Therefore, he does not hesitate to take refuge in Krishna. Поэтому не колеблясь принимает прибежище в Кришне. Result,
результаті. He becomes purified by knowledge of Krishna. Очищається благодаря знанню Кришни. Krishna says, those who are always endeavoring worship you with love. I give them that knowledge by which they can come to me. Кришна говорить для тих, хто стремляться, совершають усилия, йдя ко мені, я даю їм знання, при помощі которого вони можуть передатися ко мені. What is the result? Какого результату? One attains transcendental love for Krishna, which is Prema Pramartha Maham, which is the actual goal of this human life. Человек обретает трансцендентную любовь к Кришне, Према Пумарта Мухам. То есть то, что является высшей целью. One who actually develops his love for Krishna knows that he has an eternal relationship with Krishna. Обретающий знания о Кришне, понимает, что он вечен, и он развивает трансцендентное знание. Цель его жизни заключается просто в том, чтобы удовлетворить Господа. And the Lord is more pleased when he becomes subordinate to the desires of his devotees. И Господь на самом деле наиболее удовлетворен тогда, когда он становится подчиненным желаниям своего преданного. He likes it much better to be subordinate to the desires of the devotees than to be master of his devotees. Господу намного больше нравится быть подчиненным желаниям своих преданных, чем быть владыкой их. He's God. Он Бог. But his greatest opulence, even though he's God. Но его величайшее богатство заключается в том, что хотя он и Бог, his greatest pleasure is in serving his devotees. Тем не менее, самое большое наслаждение он обретает тогда, когда служит своим преданным. That's how he derives his pleasure with the unlimited eternal living beings. Таким образом, он испытывает удовлетворение, наслаждение во взаимоотношениях с вечными живыми существами. Every living entity constitutionally has an eternal relationship with Krishna. Каждое живое существо конституционально имеет вечные взаимоотношения с Кришной. So this is the meaning of this verse from Bhagavad Gita. Такого смысла этого стиха из Бхагавад Гиты. We hope that we've been able to elaborate a little bit on Srila Prabhupada's instructions for the benefit of all. И я надеюсь, я смог как-то расширить наставление Шри Прабхупады для блага всех. Thank you very much. Hare Krishna. Some questions? Какие-то вопросы? Okay. Yes, go ahead. Materialists, they have their purpose only in sense gratification. And pure devotees, their goal is to only to serve Krishna with love. But what should be the purpose of devotees who still have material attachments? What should be his purpose of life? Вопрос заключается в том, что вы объяснили, что материалисты привязаны к постучительному наслаждению, а преданные желают чистой любви. Но какова должна быть цель преданного, который имеет еще материальные привязанности? Шрила Бхактивинода Тхакура объясняет Шри Бхакти Лока. He talks about the karmis, the gyanis, and the yogis. Когда он говорит о карме, гьяни и йоге. Karmis, gyanis, and devotees. Вернее, извините, о карме, гьяни и йоге. Says everybody desires some result. Он говорит, каждый желает какого-то результата. Devotee also desires some result. И преданный также стремится к результату. The karmis, they want some immediate sense gratification. Карме желают немедленного наслаждения чувств. The gyanis, they want liberation. They want to give up all personal identity and want to merge into the absolute oneness. Gyanis стремятся к персональному освобождению, к растворению. And the devotee of the Lord, even though he still has some material desire, и преданный Господа, хотя и имеет какие-то материальные желания, the result he wants is Krishna's pleasure. Все равно результат, к которому он стремится, это удовлетворение Кришны. That is what he is looking for. Именно к этому он стремится. Somehow or other, that in this life, I must try to do something that will bring pleasure to Krishna. Как или иначе, в этой жизни я должен сделать что-то, что принесет наслаждение Кришне. As long as he understands that is his goal, если преданный понимает, что в этом его цель, and he endeavors to please the Lord,
И он стремится удовлетворить Господа. Even though he cannot do it perfectly. Хотя, может быть, он не способен сделать это совершенным образом. Even though he cannot do it purely. Может быть, он не может сделать это совершенно чисто. The Lord who is situated as a super soul in the heart of every living being knows the intentions of his devotee. Господь же, тем не менее, который пребывает в сердце каждого живого существа, знает намерения каждого. So therefore, devotee, the result that he looks for is that someday, sooner or later, I will attain Krishna's pleasure. Поэтому результат, к которому стремится преданный, заключается в том, что он знает, что так или иначе, рано или поздно я приду к Кришне. Even though I may not be able to do it now. Может быть, я не способен сделать это прямо сейчас. But someday I will. Но как однажды. He has this confidence and he has this hope. У преданного есть такая убежденность и надежда. So that is the result that the devotee looks forward to in his endeavors, even though he may not be completely pure. К такому результату стремится преданный, хотя, может быть, он еще не совсем чист. With the highest perfection that one can achieve by discharging the caste position, one's duties according to his caste position and order in life, sang sadhir haritoshana, is to see that the Supreme Lord Hari is pleased. То есть выше чего человек может достичь, исполняя свои обязанности соответственно с Варной Ашрамой, это самситхим харитошанам, то есть удовлетворение Господа Хари. This is the highest perfection. Это высшее совершенство. That's what we aspire for. К этому мы стремимся. So we may think, even though I have not been able to do it yet. Хотя мы, может быть, понимаем, что я не способен сейчас сделать это. We always maintain the faith that someday I will be able to obtain that result. Тем не менее, мы всегда продолжаем верить, что рано или поздно я достигну. So that is the result that the devotee looks towards in his efforts in devotional service. Такой результат, которому стремится в своих усилиях. It doesn't come cheaply. Это не приходит дешево. One has to be prepared to make some endeavor. Человек должен быть готов совершать определенные усилия. It's like we told the story the other day about the endeavors that were made by the chaste wife to her husband. Как я рассказывал историю, в которой благочестивая верная жена, какие усилия она совершала ради своего мужа. And the austerities she had to undergo. Каким аскезом она должна была посвятить. Like Vishadev says the same thing. Tapo divyam putruka yena satam surya jasman tam satyana pranantam. Господин Шабадев говорит то же самое. Tapo divyam. One should accept austerities and penances to achieve the divine position of devotional service. Человек должен следовать аскезам для того, чтобы достичь божественного состояния преданного служения. But I was in Mayapur in 1976 when Srila Prabhupada explained. Когда я был в Майкуре в 1976 году, Шрила Прабхупада объяснял. Said, what are our austerities? Он говорил, в чем наши аскезы? It's not that we have to sit in a circle of fire in the middle of the summer. Не так, что мы должны сидеть под жаром лета и окружить себя горящими огнями. But we have to submerge ourselves in water in the middle of the winter. Либо посреди зимы погрузиться в холодную воду. So we do not have to accept such austerities in order to advance in spiritual life. Он говорит, нам нет необходимости совершать такие аскезы для того, чтобы достичь совершенства духовной жизни. Prabhupada said our austerity is to follow the instructions of the spiritual master. Прабхупада говорил, что наша аскеза заключается в том, чтобы следовать наставлениям духовного учителя. Если мы имеем веру и готовы посвятить себя исполнению этих наставлений, начиная это с воспевания Святого Имени, то все возможные аскезы уже автоматически встроены в себя. В этом процессе нам не нужно изобретать еще какие-то искусственные, дополнять какие-то искусственные. Sometimes the devotees will voluntarily accept some austerity. Безусловно, преданный иногда может добровольно принять какие-то аскезы. But one has to be very, very careful to not do them artificially. Но необходимо быть необычайно осторожным для того, чтобы не начать делать это просто искусственно. It makes the hard heart. Потому что это makes the heart hard. Только ожесточит наше сердце.
Prabhupada explains it in the Nectar of Devotion. Нектар преданности, что Прабхупада объясняет этот момент. So we accept whatever austerities which we are capable of accepting. Мы принимаем те аскезы, которые мы способны. Always endeavoring to minimize the tendency for sense enjoyment. И мы всегда стремимся понизить уровень чувственного служения. Таким образом достичь удовлетворения Господа в преданном служении. Okay, so we have spoken long enough. Я думаю, что я говорил достаточно долго, сейчас у нас будет киртан. Hare Krishna. Thank you.
Thank you.
Дорогие гости, пожалуйста, рассаживайтесь рядами. Мы хотим сейчас по традиции поприветствовать.